Раиса проснулась в 5 утра, как обычно. Сон уже давно не приходил к ней надолго. В последние годы организм будто забыл, что значит спать до 7 или 8, как раньше. Она полежала минуту, глядя в темный потолок, потом медленно села на кровати. Спина ныла привычной болью, левое колено заскрипело при движении. За окном еще была темнота, но Раиса знала, что через час начнет светать. Она встала, натянула халат и прошла на кухню. Квартира встретила ее тишиной и прохладой. Включила чайник, достала из шкафчика банку с чаем. Руки дрожали слегка. То ли от усталости, то ли от того, что произошло вчера вечером. Вчера дочь Лена снова кричала. Опять из-за внуков. Раиса налила кипяток в чашку, села за стол. Перед глазами все еще стояла вчерашняя сцена. Лена примчалась вечером забирать детей и сразу начала. Миша, старший внук, был в грязной футболке. Соня, младшая, сидела перед телевизором слишком близко. А на столе стояла недоеденная каша. «Мама, я же просила не давать им смотреть телевизор больше часа». Голос Лены звенел от раздражения. Раиса попыталась объяснить, что Соня капризничала, не хотела есть, и только мультики ее успокоили. Но Лена не слушала. «Ты все делаешь не так. Я тебя прошу об одном, а ты делаешь по-своему. Каша холодная, дети не накормлены нормально. Как ты вообще за ними следишь?» Раиса молчала. Что она могла сказать? Что весь день она не присела ни разу? Что Миша упал на улице и разбил коленку, и она полчаса его успокаивала? Что Соня хотела то одно, то другое, и к вечеру Раиса просто выдохлась. «Мама, мне кажется, тебе уже тяжело за ними смотреть. Может, хватит?» Лена сказала это так, будто Раиса была обузой. Будто она навязывалась с этой помощью. А ведь это Лена попросила. 3 года назад, когда младшая родилась, Лена сама приехала и сказала: «Мам, я не справляюсь. Помоги, пожалуйста. Хотя бы 2 раза в неделю посиди с ними». И Раиса согласилась. Как могла не согласиться? Это же ее дочь, ее внуки. Но постепенно 2 раза превратились в 3, потом в 4. Лена работала менеджером в крупной компании. Муж ее, Олег, пропадал на работе допоздна. Раиса понимала, что молодым трудно. Сама через это прошла когда-то. Поэтому не отказывала. Только вот благодарности она не чувствовала давно. Каждый раз, когда Лена приезжала, она находила что-то не так. То каша не та, то одежда не та, то дети не то смотрят, не то едят, не то делают. Раиса была виновата во всем. Вчера Лена забрала детей и уехала, даже не попрощавшись. Миша помахал ей из окна машины. Соня спала на заднем сиденье. А Раиса стояла у подъезда и чувствовала, как внутри что-то ломается. Она вернулась в квартиру и долго сидела на кухне. Плакать не хотелось. Слезы закончились еще несколько месяцев назад, после одной из таких же ссор. Теперь внутри была только пустота и усталость. В какой-то момент Раиса встала и достала из ящика стола бумагу и ручку. Села писать. Буквы получались неровными, рука дрожала, но она продолжала. «Леночка, я устала быть виноватой. Каждый раз, когда ты приезжаешь, я вижу в твоих глазах разочарование. Я знаю, что я не идеальная. Я старая, медлительная, я многого не понимаю в вашем новом мире. Но я стараюсь. Я правда стараюсь. Мне тяжело за детьми. Ты права. Мне 75. У меня болят ноги, спина, руки. Я устаю так, что к вечеру еле хожу. Но я люблю Мишу и Соню. И я люблю тебя. Поэтому я делаю это. Не потому что обязана, а потому что хочу быть рядом с вами.
Прости, если я что-то делаю не так. Прости, что я не оправдываю твоих ожиданий. Но знай, я тебя очень люблю. Всегда любила и буду любить. Даже когда ты кричишь на меня и говоришь, что я все делаю не так. Просто знай это. Мама. Раиса перечитала письмо и сложила листок пополам. Положила его на стол на видном месте. Не знала, покажет ли его Леня. Но ей стало легче от того, что она все написала. Потом она пошла спать. Заснула не сразу. Голова раскалывалась от головной боли. Раиса приняла таблетку и легла, уткнувшись лицом в подушку. Сейчас, сидя на кухне в 5 утра, она снова думала о письме. Оно так и лежало на столе, нетронутое. Раиса встала, подошла, взяла листок в руки. Может, порвать? Зачем лишний раз расстраивать дочь? Но она не порвала. Положила обратно и отошла. Пусть лежит. Авось когда-нибудь пригодится. Голова снова заболела. Теперь боль была другой, острой, пульсирующей. Раиса прислонилась к стене и закрыла глаза. Перед глазами поплыли цветные пятна. Стало тошно. Она попыталась сделать шаг к дивану, но ноги не слушались. Пол поплыл под ногами. Раиса почувствовала, как падает, и не смогла удержаться. Последнее, что она услышала, было глухое бормотание собственного голоса, который пытался позвать на помощь, но слова не складывались в слова, только странные звуки. Потом наступила темнота. Соседка Валентина Петровна пришла к Раисе в 8 утра. Они договаривались вчера сходить вместе на рынок. Валентина позвонила в дверь 1 раз, потом 2. Раиса не открывала. Это было странно. Обычно она уже была на ногах в это время. Валентина достала телефон и набрала номер Раисы. Где-то внутри квартиры зазвонил телефон, но никто не брал трубку. Тревога поднялась откуда-то из живота и сжала горло. «Рая, ты дома?» — крикнула Валентина и постучала сильнее. Тишина. Она побежала к себе за запасным ключом. Раиса дала его ей несколько лет назад на всякий случай. Валентина вернулась, руки дрожали так, что с трудом попала ключом в замок. Дверь открылась. В квартире было тихо. Валентина вошла, закрыла за собой дверь. «Рая!» — снова позвала она. Никакого ответа. Прошла на кухню. Там на полу, между столом и дверью, лежала Раиса. Она была без сознания, лицо перекошено, губы приоткрыты. Валентина охнула и бросилась к ней. Присела рядом, потрогала руку. Рука была теплой, но Раиса не реагировала на прикосновение. Дыхание было неровным, хриплым. Валентина схватила телефон и набрала скорую. Голос дрожал, она с трудом выговаривала адрес. Диспетчер спокойно задавала вопросы, Валентина отвечала, не отрывая взгляд от Раисы. «Машина выезжает, ждите», — сказала диспетчер. Валентина положила под голову Раисе подушку с дивана. Укрыла ее пледом. Больше ничего не могла сделать. Села рядом и гладила Раису по руке. «Держись, Раечка, держись. Сейчас помощь приедет», — шептала она, хотя понимала, что Раиса ее не слышит. Скорая приехала через 15 минут. Валентине они показались вечностью. Фельдшеры вошли, быстро осмотрели Раису, переглянулись. «Инсульт», — сказал один из них коротко. Валентина закрыла лицо руками. «Боже, только не это». Раису погрузили на носилки и понесли к машине. Валентина шла рядом, держась за край носилок. Внизу у подъезда уже собрались соседи. Все смотрели молча. Кто-то крестился. «Вы родственница?» — спросил фельдшер. «Нет, соседка. Но у нее есть дочь. Я ей сейчас позвоню». Фельдшер кивнул.
Раису загрузили в машину и уехали с включенной сиреной. Валентина поднялась обратно в квартиру Раисы. Руки все еще дрожали. Она нашла записную книжку с телефонами на тумбочке у телефона. Листала страницы, пока не нашла номер Лены. Набрала. Гудки. Длинные, тревожные. «Да», — ответил женский голос. Не очень дружелюбный. «Это Валентина Петровна, соседка вашей мамы. У вас мама. Ее увезли в больницу. Инсульт». Тишина на другом конце. Потом: «Что? Вашу маму увезли в больницу. Я нашла ее без сознания дома. Приезжайте скорее. Я сейчас». «Куда везут?» Валентина назвала больницу. Лена бросила трубку, даже не попрощавшись. Валентина положила телефон и осмотрелась. На столе лежал листок бумаги, сложенный пополам. Она взяла его в руки, хотела развернуть, но остановилась. Не ее дело. Это письмо явно для дочери. Пусть сама прочитает. Валентина убрала квартиру, закрыла окна, выключила свет. Забрала с собой ключи и вышла. Закрыла дверь и прислонилась к ней спиной. «Держись, Раечка», — прошептала она снова и пошла к себе. Лена бросила телефон на стол и замерла. Слова соседки крутились в голове, но не складывались в смысл. Инсульт. Мама. Больница. Она стояла посреди офиса, коллеги что-то говорили вокруг, но она не слышала. Перед глазами стояла картина. Мама лежит где-то на полу, одна, без сознания. И Лена не была рядом. «Лена, ты в порядке?» — спросила коллега Марина, касаясь ее плеча. Лена вздрогнула. «Мне надо ехать. У меня мама в больнице», — голос прозвучал чужим, далеким. Марина кивнула. «Езжай, конечно. Нужна помощь?» Лена покачала головой. Схватила сумку и выбежала из офиса. В лифте достала телефон, позвонила мужу. «Олег, у мамы инсульт. Ее увезли в больницу. Я еду туда. Сможешь забрать детей из садика?» Олег что-то говорил, но Лена не слушала. Просто сказала спасибо и отключилась. Выбежала на улицу, поймала такси. Всю дорогу она смотрела в окно и не могла отделаться от чувства вины. Вчерашний вечер. Она кричала на маму. Снова. Из-за какой-то ерунды. Каша, телевизор, грязная футболка. Господи, какая разница теперь? Лена вспомнила лицо мамы. Усталая, осунувшаяся. Раиса стояла и молчала, только глаза были полны боли. А Лена продолжала. Продолжала вываливать на нее свое раздражение, усталость, все, что накопилось за день. «Может, тебе уже тяжело за ними смотреть», — сказала она. И мама ничего не ответила. Только кивнула еле заметно. Теперь Лена понимала, что это была не просто усталость в глазах. Это было что-то большее. Отчаяние. Безысходность. Мама сдавалась. А Лена этого не заметила. Такси остановилось у больницы. Лена расплатилась и выскочила из машины. Побежала внутрь. В приемном покое спросила про Раису Ивановну. Медсестра долго смотрела в компьютер, потом сказала: «Реанимация. 3-й этаж. Но вас туда не пустят. Только после того, как врач разрешит». Лена кивнула и побежала на 3-й этаж. Там у дверей реанимации сидела Валентина Петровна. Увидев Лену, она встала. «Как она?» Лена подошла, тяжело дыша. «Не знаю. Врачи еще не выходили. Я жду». Валентина Петровна выглядела измотанной. Лена села рядом. Время тянулось бесконечно. Она смотрела на закрытые двери реанимации и не могла поверить, что за ними ее мама. Мама, которая всегда была рядом.
которая всегда помогала, всегда приходила на помощь, когда надо. А что делала Лена? Кричала, обвиняла. Говорила, что мама все делает не так. «Это я виновата», — прошептала Лена, не глядя на Валентину Петровну. «Что? Это из-за меня. Я вчера на нее наорала. Опять. Я всегда на нее ору. Я не ценила ее». Валентина Петровна вздохнула. «Лена, инсульт не от ссоры случается. Тут много причин. Давление, возраст, стресс. Стресс. Я и была ее стрессом». Лена закрыла лицо руками. Слезы начали течь сами, она не могла их остановить. Валентина обняла ее за плечи. «Не надо себя винить раньше времени. Надо верить. Ваша мама сильная. Она справится». Лена кивнула, но слезы не прекращались. Она плакала и не могла остановиться. Внутри все сжалось в тугой ком боли и страха. Страха, что она больше не увидит маму. Что не успеет сказать ей, как она на самом деле ее любит. Что последние слова, которые мама от нее услышала, были полны злости и обвинений. Через час вышел врач. Молодой мужчина в белом халате с усталым лицом. «Родственники Раисы Ивановны?» Лена вскочила. Я ее дочь». «Как она?» Врач посмотрел на нее внимательно. «Обширный ишемический инсульт. Мы сделали все необходимое, ввели препараты. Сейчас состояние стабильное, но тяжелое. Она в сознание не приходила. Ближайшие сутки критические. Нужно ждать. Можно к ней?» «Пока нет. Она в реанимации под наблюдением. Когда состояние улучшится, мы переведем ее в палату. Тогда можно будет навещать». Лена кивнула. Врач ушел. Она снова села на стул. Валентина Петровна погладила ее по руке. «Иди домой, к детям. Я тут посижу еще. Если что, сразу позвоню». «Нет. Я останусь», — Лена покачала головой. Валентина не стала спорить. Они сидели рядом молча. Время текло медленно и мучительно. Олег привез детей вечером в больницу. Миша и Соня вошли в коридор тихо, держась за руки отца. Увидев маму, Миша побежал к ней. «Мама, где бабушка?» Лена обняла сына. Соня подошла следом, уткнулась в мамины ноги. «Бабушке плохо. Она болеет. Ей врачи помогают». Лена пыталась говорить спокойно, но голос дрожал. «А когда мы к ней пойдем?» — спросил Миша. «Скоро. Когда ей станет лучше». Миша кивнул. Соня молчала. Она была слишком маленькой, чтобы понимать, что происходит, но чувствовала тревогу взрослых. Олег обнял Лену за плечи. «Поехали домой. Тут все равно ничего не сделаешь. Врачи сказали ждать. Будем ждать». Лена хотела остаться, но поняла, что детям нужна она. Кивнула. Попрощалась с Валентиной Петровной и пошла с семьей к выходу. Дома она уложила детей спать. Миша спросил еще раз про бабушку. Лена сказала, что бабушка сильная и скоро поправится. Сама в это не верила, но говорила, чтобы успокоить сына. Когда дети заснули, Лена вышла на кухню. Олег сидел за столом с кружкой чая. «Как ты?» — спросил он. Лена села напротив. «Плохо. Я чувствую себя ужасно. Это не твоя вина. Я знаю, что все так говорят. Но это моя вина. Я измотала ее. Я требовала от нее невозможного. Она старая, больная, а я заставляла ее сидеть с детьми несколько раз в неделю. И еще орала на нее за каждую мелочь». Олег молчал. Он знал, что Лена права. Он сам несколько раз говорил ей, что она слишком строга к матери.
Но Лена не слушала. «Ты можешь все исправить. Когда ей станет лучше», — сказал он тихо. «А если не станет?» Лена посмотрела на него, и в глазах стоял страх. Олег встал, подошел, обнял ее. «Станет. Нужно верить». Лена уткнулась ему в плечо и снова заплакала. Она плакала долго, пока не закончились слезы. Потом просто сидела, обнявшись с мужем, и смотрела в окно на темное небо. Ночью она не могла уснуть. Лежала и думала о маме. Вспоминала разные моменты их жизни. Как мама учила ее ездить на велосипеде. Как сидела с ней ночами, когда Лена готовилась к экзаменам. Как приехала в роддом, когда родился Миша, и плакала от счастья, держа внука на руках. Мама всегда была рядом. Всегда поддерживала. Даже когда Лена совершала ошибки, мама не осуждала. Просто была рядом. А что делала Лена? Принимала это как должное. Воспринимала маму как бесплатную няню. Не благодарила. Не замечала, как маме тяжело. Лена вспомнила, как несколько месяцев назад мама попросила ее остаться на чай после того, как Лена забрала детей. Лена отказалась. Сказала, что спешит. Хотя никуда не спешила. Просто не хотела тратить время. Теперь она поняла, что мама была одинока. Отец умер 5 лет назад. С тех пор мама жила одна. И Лена была единственным близким человеком. Но Лена не уделяла ей времени. Приезжала только когда нужно было оставить детей или забрать их. Утром Лена встала рано. Позвонила в больницу. Дежурная медсестра сказала, что состояние Раисы стабильное. Она все еще без сознания, но показатели не ухудшаются. Лена собрала детей, отвела в садик и поехала в больницу. Валентина Петровна сидела на том же месте, где они расстались вчера. «Вы тут всю ночь?» — удивилась Лена. «Нет, я уходила на пару часов. Потом вернулась. Не могу я дома сидеть, зная, что Раечка тут одна». Валентина Петровна выглядела измотанной, но решительной. Лена села рядом. Врач вышел около полудня. Сказал, что Раиса пришла в сознание ненадолго. Это хороший знак. Но говорить она пока не может. Правая сторона тела парализована. Восстановление будет долгим. Нужна реабилитация, уход. Но шансы есть, сказал врач. Лена кивнула. Впервые за эти дни она почувствовала надежду. Через 3 дня Раису перевели из реанимации в обычную палату. Лена зашла к ней впервые. Мама лежала на кровати, маленькая, беззащитная. Глаза были закрыты. К руке подключена капельница. Лена подошла тихо, села на стул рядом с кроватью. Взяла мамину руку в свою. Рука была холодной, слабой. «Мама», — прошептала Лена. Голос дрожал. Раиса открыла глаза. Посмотрела на дочь. Взгляд был мутным, но в нем было узнавание. «Мама, прости меня». Лена сжала мамину руку сильнее. Слезы текли по щекам. «Прости за все. За то, что я кричала. За то, что не ценила тебя. За то, что была эгоисткой». Раиса пыталась что-то сказать, но из горла вырывались только нечеткие звуки. Правая часть лица была неподвижна. Лена поняла, что мама не может говорить. «Не надо. Не говори. Просто знай, что я люблю тебя. Очень люблю. И я буду рядом. Всегда». Раиса закрыла глаза. Из них покатились слезы. Лена наклонилась и поцеловала маму в лоб. Они сидели так долго. Лена держала мамину руку и тихо разговаривала с ней. Рассказывала о детях, о том, что Миша каждый день спрашивает про бабушку. Что Соня нарисовала ей рисунок.
что все ждут, когда мама вернется домой. Раиса слушала. Иногда открывала глаза и смотрела на дочь. В этом взгляде была благодарность. После Лена вышла в коридор. Валентина Петровна ждала ее там. Как она? Слабая, но живая. Это главное. Валентина кивнула. Лена, я хотела тебе отдать это. Она достала из сумки листок бумаги, сложенный пополам. Я нашла это на столе у Раи. Думаю, это для тебя. Лена взяла письмо. Узнала мамин почерк на конверте. Не было имени, но она знала, что это для нее. «Спасибо», — прошептала она. Валентина ушла. Лена осталась стоять в коридоре, держа письмо в руках. Боялась открыть. Боялась прочитать то, что мама написала перед инсультом. Но все-таки развернула листок. Начала читать. С каждой строчкой внутри что-то сжималось сильнее. Слова мамы были полны боли, усталости, но и любви. Такой безусловной, огромной любви, что Лена почувствовала, как задыхается. «Я устала быть виноватой». Эта фраза ударила больнее всего. Потому что это была правда. Лена всегда делала маму виноватой. Во всем. Просто знай, я тебя очень люблю. Лена дочитала до конца и разрыдалась. Она стояла посреди больничного коридора и плакала так, что не могла остановиться. Люди проходили мимо, оглядывались, но она не замечала. Это письмо было прощанием. Мама готовилась попрощаться. Потому что больше не могла выдерживать то, как с ней обращаются. А Лена даже не заметила. Она вытерла слезы, сложила письмо и спрятала в сумку. Вернулась в палату. Мама спала. Лена снова села рядом, взяла ее руку. «Я прочитала твое письмо, мама», — прошептала она. «И я хочу, чтобы ты знала, я все поняла. Я была слепой. Я не видела, как тебе тяжело. Не видела, что ты делала все это из любви. Прости меня. Я буду другой. Обещаю». Раиса не слышала. Она спала, дыша тяжело и неровно. Но Лена продолжала говорить. Ей нужно было это сказать. Нужно было выговориться. Вечером пришел Олег с детьми. Врачи разрешили им зайти ненадолго. Миша вошел в палату осторожно, держась за папину руку. Увидел бабушку и замер. «Она спит?» — спросил он шепотом. «Да. Она отдыхает». «Но она нас чувствует», — ответила Лена. Миша подошел к кровати. Достал из кармана сложенный рисунок. Я ей нарисовал. Нас всех вместе. Чтобы она знала, что мы ее ждем. Лена взяла рисунок. На нем были нарисованы палочные человечки, бабушка в центре, вокруг нее Миша, Соня, Лена и Олег. Все держались за руки. Над ними светило солнце. Это очень красиво. Мы повесим его здесь, чтобы бабушка видела, когда проснется. Лена прикрепила рисунок к стене над кроватью. Соня тоже подошла. Она была тихой, испуганной. Лена взяла ее на руки. «Бабушка болеет?» — спросила девочка. «Да, солнышко. Но она поправится. Нужно только время». Соня кивнула и положила голову маме на плечо. Они простояли так несколько минут, потом Олег увел детей. Лена осталась. Она провела в больнице всю ночь, сидя на стуле рядом с мамой. Иногда дремала, положив голову на край кровати. Просыпалась от каждого звука, проверяла, дышит ли мама. К утру Раиса снова открыла глаза. Увидела дочь и попыталась улыбнуться. Получилось криво, потому что половина лица не слушалась, но Лена увидела эту попытку. «Доброе утро, мама!» — Лена наклонилась и поцеловала ее в щеку. «Как ты себя чувствуешь?»
Раиса пошевелила левой рукой. Указала на Лену, потом на свою грудь. Лена поняла. «Я люблю тебя тоже, мама. Очень сильно». Реабилитация началась через неделю. Врач объяснил, что Раисе нужно заново учиться двигать правой рукой и ногой, учиться говорить. Процесс будет долгим и трудным. Многое зависит от настроя пациента и поддержки близких, сказал врач, глядя на Лену. Лена кивнула. Она была готова делать все, что нужно. Каждый день она приезжала в больницу. Сидела с мамой, помогала ей делать упражнения, которые показал реабилитолог. Сгибать пальцы, двигать рукой, пытаться встать с кровати. Раиса старалась. Лена видела, как ей тяжело. Каждое движение давалось с огромным усилием. Пот выступал на лбу, лицо искажалось от напряжения. Но мама не сдавалась. Говорить было еще труднее. Раиса пыталась произносить слова, но они выходили смазанными, непонятными. Она злилась на себя, иногда плакала от бессилия. Лена сидела рядом, держала ее за руку и успокаивала. «Все получится, мама. Нужно просто время. Ты справишься. Я в тебя верю». Постепенно прогресс начал появляться. Через 2 недели Раиса смогла сказать первое слово. Оно было нечетким, но Лена его поняла. «Лена». Лена расплакалась от счастья. Обняла маму и долго не отпускала. «Да, мама. Я здесь. Я всегда буду здесь». Миша и Соня приезжали каждые выходные. Они приносили бабушке рисунки, рассказывали о садике, о своих играх. Раиса слушала и улыбалась. Ей трудно было говорить с ними, но глаза светились радостью, когда внуки были рядом. Миша однажды спросил: «Бабушка, а ты будешь снова с нами сидеть?» Раиса посмотрела на него и на Лену. Лена быстро ответила: «Когда бабушка поправится, мы будем приходить к ней в гости. Все вместе. Мы будем пить чай, играть и просто быть вместе. Но бабушке нужно отдыхать и набираться сил». Миша кивнул. Он понял. За эти недели Лена многое поняла о себе. Она поняла, что ее требования к маме были несправедливы. Что она эксплуатировала ее любовь и готовность помогать. Что она забыла о том, что мама — это не инструмент для решения ее проблем, а живой человек со своими чувствами, усталостью, болью. Она поняла, что все эти годы принимала маму как должное. Не благодарила, не интересовалась, как у нее дела. Просто брала и брала. Теперь Лена изменилась. Она каждый день говорила маме, как любит ее. Благодарила за все. Просила прощения снова и снова. Раиса слушала и каждый раз качала головой, будто говорила: «Не надо, все хорошо». Но Лена видела в ее глазах, что эти слова важны. Что мама нуждалась в них все это время. Олег тоже изменился. Он стал больше помогать с детьми, меньше пропадать на работе. Понял, что семья важнее карьеры. Что моменты с детьми не вернешь. «Я не хочу, чтобы наши дети потом чувствовали то же, что ты сейчас», — сказал он как-то Лене. Она согласилась. Валентина Петровна приходила почти каждый день. Приносила маме фрукты, книги, новости из дома. Она была настоящим другом. Лена благодарила ее каждый раз. «Раиса для меня как сестра. Мы столько лет рядом живем. Как я могу не быть рядом сейчас?» — говорила Валентина Петровна. Через месяц Раису выписали. Врачи сказали, что продолжать реабилитацию можно дома, но нужен постоянный уход. Лена сразу решила, что мама переедет к ним. Олег поддержал. Они освободили комнату для мамы, купили специальную кровать, оборудовали все так, чтобы ей было удобно. Раиса сопротивлялась. Она не хотела быть обузой. Но Лена настояла.
«Мама, ты всю жизнь заботилась обо мне. Теперь моя очередь заботиться о тебе. И это не обсуждается». Раиса заплакала. Лена обняла ее и тоже плакала. Первые дни дома были трудными. Раиса еще плохо ходила, опиралась на трость. Говорила медленно, подбирая слова. Ей было тяжело делать простые вещи: одеться, поесть, дойти до ванной. Лена помогала ей во всем. Она взяла отпуск на работе на месяц, чтобы быть рядом. Утром будила маму, помогала умыться, одеться. Готовила завтрак, кормила ее, если нужно. Потом они делали упражнения, те самые, что показал реабилитолог. Раиса старалась изо всех сил. Лена видела, как ей больно, как трудно. Но мама не жаловалась. Она делала упражнения, даже когда хотелось все бросить. «Мама, ты молодец. Ты такая сильная», — говорила Лена каждый раз после занятий. Раиса улыбалась. Ее улыбка становилась все более ровной, лицо оживало. Дети быстро привыкли к тому, что бабушка живет с ними. Миша помогал ей ходить, держал за руку. Соня приносила ей игрушки, рассказывала сказки. Раиса слушала внуков и чувствовала себя счастливой. Впервые за долгое время она не чувствовала себя одинокой. Лена тоже чувствовала себя по-другому. Забота о маме наполнила ее жизнь новым смыслом. Она поняла, что это не обуза, а возможность вернуть долг любви. Она вспоминала, как когда-то в детстве болела ветрянкой. Мама сидела с ней ночами, мазала зеленкой, читала книжки, чтобы отвлечь от зуда. Или как в подростковом возрасте Лена поссорилась с подругами и рыдала в своей комнате. Мама пришла, обняла и сидела с ней, пока слезы не закончились. Мама всегда была рядом. Теперь Лена тоже была рядом. Вечерами, когда дети ложились спать, Лена и Раиса сидели на кухне за чаем. Раиса говорила медленно, но все увереннее. Рассказывала о своей жизни, о молодости, о том, как познакомилась с отцом Лены. Лена слушала и понимала, что никогда раньше не интересовалась этим. Не спрашивала маму о ее жизни, о ее мечтах, о том, что она чувствует. «Мама, расскажи, кем ты хотела стать в детстве?» — спросила Лена как-то вечером. Раиса задумалась. «Учительницей. Я очень любила детей. Хотела их учить, помогать им узнавать мир. И почему не стала? Война. Потом разруха. Надо было работать, помогать семье. Потом я вышла замуж, родила тебя. Жизнь пошла по-другому. Ты жалеешь?» Раиса покачала головой. «Нет. Я получила тебя. Это счастье, которое не заменит никакая профессия». Лена взяла мамину руку. «Спасибо, что ты у меня есть». Они сидели так, держась за руки, и молчали. Не нужно было слов. Постепенно Раиса начала восстанавливаться. Через 2 месяца она уже могла ходить почти без трости. Говорила почти нормально, только иногда запиналась на сложных словах. Правая рука работала хуже левой, но она могла держать чашку, ложку, расческу. Врачи говорили, что это отличный результат. Многие после такого инсульта остаются прикованными к кровати. Раиса же смогла вернуться к жизни. «Это благодаря вам», — сказал врач Леня на очередном приеме. «Ваша поддержка, ваша забота помогли ей». Лена улыбнулась. Она знала, что это не только ее заслуга. Мама сама боролась. Сама хотела жить. Однажды вечером, когда дети спали, а Олег работал за компьютером, Раиса попросила Лену сесть рядом. Они устроились на диване в зале. Раиса долго молчала, подбирая слова. «Леночка, я хочу тебе кое-что сказать». Лена повернулась к ней. «Я тебе благодарна за все.
За то, что ты рядом. За то, что ты заботишься обо мне. Но я не хочу быть обузой. Мама, ты не обуза. Лена начала было возражать, но Раиса подняла руку. Дай мне договорить. Я знаю, что ты бросила работу. Знаю, что у тебя своя жизнь, дети, муж. Я не могу так жить, зная, что ты жертвуешь собой ради меня. Мама, это не жертва. Это моя радость. Я хочу быть рядом с тобой. Раиса посмотрела на нее внимательно. Я знаю. Но я хочу вернуться домой. В свою квартиру. Я уже могу сама о себе позаботиться. Валя обещала заходить каждый день, проверять, как у меня дела. А ты будешь приезжать в гости. С детьми. Мы будем пить чай, разговаривать. Но не потому, что ты обязана за мной ухаживать, а потому, что мы хотим видеть друг друга. Лена хотела возразить, но поняла, что мама права. Раиса хотела вернуть свою независимость. Хотела чувствовать себя не больной, о которой заботятся, а просто мамой и бабушкой, которую любят и навещают. Хорошо, мама. Если ты так хочешь. Но я буду приезжать каждый день. Не каждый. 2-3 раза в неделю достаточно. Ты работаешь, у тебя дети. Я не хочу отнимать у тебя время. Ты не отнимаешь. Ты даришь. Раиса улыбнулась. Обняла дочь. Спасибо тебе за все. Через неделю Раиса вернулась в свою квартиру. Лена помогла ей обустроиться, проверила, чтобы все было удобно и безопасно. Поставила специальные поручни в ванной, убрала все лишние предметы, о которые можно споткнуться. Валентина Петровна пришла в первый же вечер. Принесла пирог и села пить чай с Раисой. «Как хорошо, что ты дома», — сказала она. «Мне тебя не хватало». «И мне тебя», — ответила Раиса. Они сидели, разговаривали обо всем. Раиса чувствовала, что вернулась домой. К своей жизни. Лена приезжала 3 раза в неделю. Иногда с детьми, иногда одна. Они пили чай, разговаривали, гуляли вместе в парке. Раиса рассказывала истории из своей жизни, Лена делилась своими новостями. Их отношения стали другими. Теперь не было претензий, обвинений, требований. Была просто любовь, уважение и желание быть рядом. Миша и Соня обожали приезжать к бабушке. Она пекла им печенье, играла с ними в настольные игры, читала книжки. Но теперь это было в удовольствие, а не из обязанности. Однажды Миша спросил: «Бабушка, а ты больше не будешь с нами сидеть, как раньше?» Раиса погладила его по голове. «Миша, я всегда буду рада видеть тебя и Соню. Но теперь мы будем просто встречаться, играть, разговаривать. А мама с папой сами будут о вас заботиться. Так правильно. Но я тебя люблю», — Миша обнял ее. «И я тебя люблю, мой хороший». Прошел год. Раиса полностью восстановилась. Правая рука все еще работала чуть хуже левой, но это почти не мешало в обычной жизни. Она ходила без трости, говорила четко, чувствовала себя хорошо. Лена вернулась на работу. Наняла няню для детей на те дни, когда она и Олег были заняты. Няня была хорошей женщиной, опытной, и дети ее полюбили. Но каждую среду Лена приезжала к маме. Они договорились, что среда — их день. Только для них двоих. В эту среду Лена приехала с тортом. У мамы был день рождения. 76 лет. С днем рождения, мама. Лена обняла ее на пороге. «Спасибо, доченька». Они прошли на кухню. Там уже сидела Валентина Петровна. Еще пришли 2 соседки, с которыми Раиса дружила много лет. Стол был накрыт. Раиса приготовила салаты, пирог. Лена поставила торт в центр стола. «Мама, ты готовила?» Удивилась Лена.
Конечно. Я же хозяйка, Раиса улыбнулась. Они сели за стол. Говорили, смеялись, вспоминали разные истории. Раиса была счастлива. Она была окружена людьми, которых любила. Когда гости разошлись, Лена осталась помочь убрать со стола. Они мыли посуду вместе, и Лена сказала: «Мама, я хочу тебя кое о чем спросить». «Спрашивай. Ты простила меня за все, что было?» Раиса отложила тарелку и посмотрела на дочь. «Леночка, прощать нечего. Ты была уставшей, загнанной. Ты пыталась успеть все: работу, детей, дом. Я понимала это. Просто мне тоже было тяжело, и я не знала, как тебе сказать. Мне жаль, что я не видела этого раньше. Главное, что ты увидела. И все изменилось. Посмотри на нас сейчас. Мы счастливы. Мы вместе. Это важнее всего». Лена обняла маму. Они стояли так, обнявшись, и молчали. «Я тебя очень люблю, мама. И я тебя, доченька». Вечером, когда Лена уехала, Раиса села у окна с чашкой чая. Смотрела на темное небо, на огни в окнах соседних домов. Думала о своей жизни. Она прошла через многое. Войну, разруху, трудные годы. Потеряла мужа. Почти потеряла себя в тот страшный день, когда случился инсульт. Но она выжила. И ее жизнь изменилась к лучшему. Она снова чувствовала себя нужной, любимой. Но теперь это было по-другому. Не через жертвы и усталость, а через взаимную заботу и уважение. Раиса вспомнила то письмо, которое написала перед инсультом. Тогда она чувствовала себя на краю. Чувствовала, что больше не может. Что лучше уйти, чем продолжать быть виноватой во всем. Но жизнь дала ей второй шанс. Шанс увидеть, как дочь меняется. Как их отношения становятся теми, о которых она мечтала. «Спасибо», — прошептала Раиса, глядя в небо. Не знала, кому говорить спасибо. Богу, судьбе, жизни. Просто благодарила за то, что все сложилось так, как сложилось. На следующий день Лена приехала снова. На этот раз с детьми и Олегом. У них был выходной, и они решили провести его с бабушкой. Миша принес новую настольную игру. Соня — рисунки. Олег — цветы. «Мы думали, может, погуляем вместе?» — предложила Лена. «С удовольствием», — ответила Раиса. Они оделись и вышли на улицу. Был теплый осенний день. Листья шуршали под ногами. Миша и Соня бежали вперед, смеялись. Раиса шла медленно, опираясь на руку Лены. Олег шел рядом. «Как хорошо», — сказала Раиса. «Что, мама? Что мы все вместе. Что мы просто гуляем и наслаждаемся этим днем. Ничего больше не нужно». Лена улыбнулась. Жала мамину руку. «Да, это и правда хорошо». Они дошли до парка. Сели на лавочку. Дети побежали к горке. Раиса, Лена и Олег сидели и смотрели на них. «Знаешь, Лена, я долго думала после той истории», — сказала Раиса. «И поняла одну вещь. Мы часто не ценим то, что имеем, пока не теряем. Я могла умереть. Ты могла остаться с чувством вины на всю жизнь. Но нам повезло. Мы получили шанс все исправить. Я каждый день благодарна за этот шанс», — ответила Лена. «И я. И знаешь, что самое важное? Что мы его не упустили. Многие люди получают такие шансы, но не меняются. Продолжают жить, как жили. А мы изменились. И наша жизнь стала лучше». Лена кивнула. Она знала, что мама права. Они могли вернуться к прежним отношениям. К претензиям, обидам, недосказанности.
Но они выбрали другое. Выбрали любовь, понимание и уважение. «Мама, я хочу, чтобы ты знала, я всегда буду рядом. Не потому, что должна, а потому, что хочу. Я знаю, доченька. И я тоже всегда буду рядом. Пока могу». Они сидели, держась за руки, и смотрели, как Мише помогает Соня залезть на горку. Как Соня смеется и машет им рукой. Как солнце светит сквозь желтые листья деревьев. Это был обычный день. Обычная прогулка. Но для Раисы и Лены это был особенный момент. Момент, когда они просто были вместе, любили друг друга и были счастливы. Это была их новая жизнь. Тихая, спокойная, наполненная любовью. Без криков, обвинений и усталости. Просто семья, которая научилась ценить друг друга. И это было прекрасно. Вечером, когда все вернулись домой, Раиса села к окну с дневником. Она начала вести его после инсульта. Записывала свои мысли, чувства, события дня. Сегодня она написала: «Прошел год с того дня, как моя жизнь изменилась. Год назад я лежала в больнице и не знала, выживу ли. Но я выжила. И моя жизнь стала другой. Лена изменилась. Наши отношения изменились. Теперь я не чувствую себя виноватой. Я чувствую себя любимой». Это было долгое путешествие. Через боль, страх, слезы. Но оно того стоило. Потому что в конце я получила то, о чем мечтала всю жизнь — близость с дочерью, основанную на любви, а не на обязанности. Я благодарна за каждый день. За каждую встречу. За каждое слово. Потому что я знаю, как легко все это потерять. Жизнь хрупка. Отношения хрупки. Но если их беречь, они могут стать самым ценным, что у нас есть. Раиса закрыла дневник и посмотрела в окно. На улице зажглись фонари. Где-то далеко смеялись дети. Жизнь продолжалась. И она была рада быть частью этой жизни.